ко всякому спасибо полезного. Большое, что вы у нас есть, такое отделение, поделки. Что вы нас сдружили, что вы нас сплотили. Мы здесь отдыхаем, учимся чему-то. Спасибо вам огромное. Спасибо. Вы дальше. Спасибо. Ходила, хожу и ходить буду. Правильно. Правильно. Татьяна Васильевна, ваши слова пожелать. Присоединяюсь ко всему сказанному и скажу, что, наверное, у всех это любовь с первого посещения и на всю жизнь. Таких людей, как здесь, нужно поискать. Я все время пишу, что это люди на своем месте. Но я думаю, что эти люди на любом месте будут соответствовать. Место, да. Потому что стремление к профессионализму, доброта, красота, которая тоже для нас важна. Мы за вами тянемся. Да. Нам приятно видеть вас красивыми, молодыми, добрыми и отзывчивыми. Дающий вам дадут нам слово еще. Стимул и знания интересные. Я потом дам. Спасибо. Ольга Александровна. Да я стесняюсь. Я не такая. Вот как только вошла, стала разговаривать с Мариной Александровной, посмотрела вокруг, просто чудесно. Красота, радость. Умнички такие все, вот приятно разговаривать, приятно общаться, а девочки коллектив вот так подтягивается. Ну, я не знаю, как другие, я стесняюсь, но я вот просто душой отдыхаю. И сколько смогу, буду участвовать, буду приходить, буду радоваться, буду со всеми, вот всем делать настроение, и мне люди доставляют удовольствие, настроение делают. В общем, спасибо огромное за все. Спасибо вам. Спасибо. Вы такие душевные. Я море позитива отсюда выношу. И то, что вы делаете руками, чему нас учите, это вообще восторг. Ради этого я готова сюда каждый день приходить. Вы знаете, вот это вот прям такое. Спасибо. Я говорю, я никогда ни рисовать не умела, ни плести ничего, не делала. Прям вот из ничего раз, и что-то получилось. Да, типа, и такое удовольствие получаешь. Просто даже вот, вот недаром сейчас прошу. Узнавайте новое. Спасибо. Научите нас еще. Нет, и нам с вами везет. У нас только хорошие. Анна Викторовна научила. Не выгоните, мы счастливы будем. Чтобы они не умели это делать и стеснялись. А теперь это с удовольствием делают. Не без стеснения, с удовольствием. Спасибо большое.